Сегодня наш урок с большим секретом. Есть вопросы, нет ответов. Веселитесь, размышляйте, отвечайте, рассуждайте. Найдите ответы на вопросы в разделе «В шутку и всерьез». Мы услышим стук и смех, лай собак и тиканье часов. Интересно? Да! Что же может объединить столько разных слов? Стихи? Конечно, веселые стихи. Ведь мы с вами путешествуем по разделу и в шутку, и всерьез. Сегодня вас приветствует поэт Олег Григорьев и поэтессы Ирина Токмакова и Ирина Пивоварова. А кто же такой поэт? Поэт – это человек, который пишет стихи. Молодец! Поэт – автор стихотворных, поэтических произведений. Итак, вперед, мои юные вдумчивые читатели, к новым приключениям и открытиям. Слышите? Что это за звук? Кажется, кто-то просится в гости. Действительно, это стихотворение Олега Григорьева «Стук». Как вы думаете, о чем пойдет речь? Откроем страницу 14 нашего учебника «Литературное чтение» и прочитаем. Олег Григорьев. «Стук». Я взял бумагу и перо, нарисовал утюг, порвал листок, швырнул в ведро, в ведре раздался стук. Можно ли это произведение назвать стихотворением? Да, есть рифма, созвучие окончаний строк. Ритм. Что удивило вас в этом стихотворении? Необычная концовка, стук в ведре, будто выбросили не бумагу, а утюг. Что же помогло поэту создать шуточное стихотворение? Воображение и юмор – это первые помощники для создания юмористического произведения. Эти же качества, плюс наблюдательность, помогли Ирине Токмаковой, прекрасной детской писательнице, сочинить стихотворение «Разговор Лютика и жучка». Ирина Токмакова. Разговор Лютика и жучка. «Лютик, Лютик, что хохочешь? Да ведь ты меня щекочешь, так листочки мне щекочешь, что не хочешь, захохочешь». Создается ощущение, что человек, читающий это стихотворение, смеется. Почему так получилось? Ирина Петровна использует щекочущие звуки «ч», «щ», «ш» и повторы, которые создают ощущение смеха. Получилась очень забавная картинка. Наблюдательность помогла писательнице. Она увидела, как сел на лютик жучок. Закачались листики и цветок, словно растение засмеялось. И родилось стихотворение «Шутка». Стихотворение Ирины Токмаковой очень похоже на скороговорку. Скороговорка – фраза с труднопроизносимым подбором звуков, которую надо произносить быстро и четко.